Здравствуйте, дорогие мои подписчики! Я хочу сегодня вам предложить посмотреть еще раз единственное видео с пикника, но только без звука. Возможно, нам удастся что-нибудь там рассмотреть такое, что мы не замечали, когда был звук. Вот смотрим. Влад шатается и еле-еле стоит на ногах. Он что-то просит. Он просит у Жумаева телефон, скорее всего, а не патч. Вася предлагает ему с разбегу залазить на шалаш. Ребята смеются. Им весело. Влад пытается залезть, но куда там ему залезть? Он еле держится на ногах. Вася прячет телефон и разворачивается, чтобы помочь Владу. Спускается Даша и Марина Кобюк. Посмотрите, как бьет по руке Васю Жумаев. Для чего он это делает? Чтобы Вася упал на Влада? Вася говорит: нет, я в такие игры не играю. Дальше без меня. И уходит. Валера Славутин спускается, чтобы помогать Владу забираться. Вот Жумаев опять протягивает руку Владу. А Стас Яскин что-то не торопится подать свою руку. Он разворачивается. Возможно, это нечаянно наступает на руку Влада. Возможно. Но вот дальше непонятно. Такое впечатление, что они специально сбрасывают Влада. И опять очень весело смеются. Следующая попытка. Влад опять пытается влезть, но он уже не хочет подавать руку Яскину, а хватается двумя за руку Жумаева. А вот опять Яскин. Как бы выскальзывает у него рука Влада. Влад ударяется сильно, а Жумаев в это время так повисает на шалаше, вроде какой-то у него, он не специально вроде это сделал. На самом деле, конечно, специально. Даша, он там побежала за шалаш, на вторую сторону шалаша. Влада совсем штормит. Вот он уже совсем головой ударился сильно. Но ребята пытаются его туда все-таки каким-то образом сквозь пот и кровь, как они скажут после, запихнуть его туда. Жумаев достает телефон, сначала предлагает девушкам, а потом сбрасывает его Даше. Даша заходит в шалаш, что-то показывает, такое движение Бахрамов, типа сбрасывайте его. Дальше они его толкают опять. И на этот раз, наконец-то, Влад на коньке крыши находится уже. Но Жумаев тут же спускается. Бахрамов, когда проходит мимо шалаша, как-то так испуганно смотрит в сторону. Вот и Даша. И знаменитая рука в куртке. Мне кажется, что это все-таки рука Жумаева. Хотя не буду утверждать точно.
возможно, и не Жумаева. Что-то Даша выбрасывает из кармана. Или это не Даша выбрасывает, а наоборот, кто-то выбросил, летит в сторону Даши какая-то бумажка. Ну, в общем, есть о чем подумать.